Такая легкость. Такая легкая. Такая легкость. На самом деле, м, эта фраза, мысль, сказанная умом. И ты не являешься этим умом и не являешься этой мыслью, потому что это все в тебе. И мысли, и ум в тебе. Потому что было что-то, так скажем, да, в чем появился тот самый ум. То есть ум не появился раньше тебя.